Королева шляпки начинается. Можно что-нибудь интересное. Вы видели белого зайчика? Зайчик, зайчик, подожди. Я не зайчик. Я не Если я опоздаю, королева будет просто в ярости, понимаешь? Какая королева? Какая? Злая. Можно с тобой. А ты не боишься? Нет, я ничего не боюсь. Ну тогда побежали. вырастают из ниоткуда и вырастают никуда. Извините, совсем спятили. Вот он, там, где ты есть, вот мой дом, там, где я есть. Если бы был ваш дом, я бы не смогла в нем так долго жить. Здесь даже не поместится принципы коллекции платформы куб. Тебе никто не предлагал долго здесь жить. Не буду, меня ждет лучшая жизнь. Вы не решаете ссор?
волнуйся, я превращаюсь в бабочку, и когда-нибудь у меня просто яркие крылья с пестрым узором, и когда-нибудь я полечу. Позвольте спросить, когда? Когда придет время. Как правило, времени приходит никогда. Давайте я попробую вас оттуда вытащить, а вы мне покажете дорогу домой. Смирение и покойтесь. Время придет, и все случится. Если время не пришло, значит ты еще не готова. Все попытки изменения жизни ничтожны и приводят ни к чему. Все предопределено. Ожидание лучшей жизни. Вот наш дело. Ну, как хотите, а я пойду. Мне кажется, мое время уже пришло. Во всяком случае, я уже готова. Один человек может определить, что готово, а что нет. Неужели непонятно? Ходят и ходят, а потом выходы подавай. Чего пришла? Утайся! Ой, у вас, кстати, рот разговаривает. Это невидаль! Ты бы еще сказала, у вас тут рот разговаривает. Да ты еще сказала, у вас кот у меня улыбается? Ой, у вас кот улыбается. Имя с тебя знаю. С утра полколбасы волок, вот улыбается. А ну, брысь! А ну, брысь! Позвольте спросить, почему вы перчите воду? Извините, пожалуйста, а почему суете свой нос в королевский суп? Королева Мяу не одобряет лишних ингредиентов. А кто такая королева? Она еще спрашивает. Спрашивает еще и еще. Да, до которой корона. Да, у которой королевский подданный. Да, у которой муж король. Да, у которой фламинго и король. Кто-то опасный. Мне нужно засвидетельствовать ей свое присутствие. Когда королева принимает? Когда королеве захочется, тогда и принимает. Неужели непонятно? А когда королеве захочется? Глупая девушка. Твои глупые вопросы здесь совершенно неуместные. Мяу, мяу. Тебе пора куда-то уходить. Куда мне пора? В этой стране живет шляпа, форменная шляпа. А в этой стране живет мартовский заяц. Почему еще в прошлом марте? Иди куда хочешь, оба ненормальные. Да-да, идите к этому зайцу и шляпнику. Мне некогда. Вы так грубчик. Идите себя, пожалуйста, вещи. Я ничем не служу от такого обращения. Если вам кажется, что я слишком юна и не могу за себя постоять, вы ошибаетесь. Обижать тебя я не позволю. Achoo! Да будь ты уже здорова. Вы намотайся!
Чаю? Давай, а что у вас чай? Пирожные? Чай у нас приняли! Позвольте поинтересоваться. Ты кто такая? Ой, так ты не веришь с моей стороны. Я совсем забыла представить. Меня зовут Настя. Оригинальное название. Дай. Шляпки. Шляпки? Даю. А что ты говоришь? Последнее время приятно. Но вообще я очень люблю фотографировать. Только там с графинями я увлекаюсь фотографией. Да? Я называю. Вот на это. И вот здесь на дорогу появляется картинка. Что-то не так? Ведь не так. Я спрашивал, что ты создаешь, а ты мне показываешь реальность в коробке. Почему ты не пьешь больше чаю? Что зачем больше? Я вообще ничего не пила. Тем более, выпить больше, чем ничего. Легко и просто. Если бы ты выпила меньше, чем ничего, это был бы фокус. Осторожно! Горячий! А что это ваша коробочка все делает за вас? Может быть, ей чаю? Ни в коем случае. Это мой инструмент, который я творю. Всю свою жизнь я посвятил созданию шляп. Это не просто произведение искусства, на которое можно бесцельно любоваться, но носить на голове. Рядом сидеть. Сначала он долго нашивая шляпу галочкой, а потом они появляются у него на голове. Это не просто бесцельное искусство. Это искусство, которое можно носить на голове. К примеру, этот крошечный головной убор совершенство. Возьми себе. Оно прекрасно гармонирует с твоим там. Не слишком ты развитым умом. Спасибо, конечно, но... И все, что носят на голове, искусство. Почти не все, что носят в голове, искусство. Хотя иногда не мешало бы и причесаться. Я с вами спорить буду, но то, чем я занимаюсь, приносит мне удовольствие. Хоть и не ношу свои фотографии на голове. Днем весь окружающий мир видит таким, каким я его всем представляю. Особенно, понимаете? Какие глупости! Кому интересен этот твой мир? Тем, кто в нем живет, я полагаю. Полагаю, тем, кто в нем живет, ничто не интересно, кроме самих себя. Нет. Искусство должно быть высоким. Ты же думал, что это королевы? Такси. Вот искусство. Вы можете сфотографировать. К сожалению, то, что находится у вас в голове, сфотографировать нельзя. Творчество не знает слова «нельзя». Я же вам сказала, что я фотографирую жизнь. Творчество не знает слова «жизнь». Знает смерть. Творчество этого веслоухого стихоплета не знает ничего вообще. Оно не обязано ничего знать. Чувства, музы, вдохновение.
За такого идиота! Не было бы на твоей лысой голове короны! Срубила бы, не задумываясь! Вот я тут тебе, дорогая, подушку принес. Где-то ошибался, старый дурак! Моей тетушке королевские ножницы 3 минуты в подвешенном состоянии. Моей смерти желаешь? Может быть, хочешь, чтобы я простудилась, умерла? Сам женишься на другой? Нет, как ты только могла подумать? Ни в коем случае. Я же без тебя ничто. Я же даже не переживу. Я же просто умру без тебя. Скорее бы! Ты все только обещаешь! Надоел ты мне! Жизнь в одном дворце смертельная скука! Может, картишки-то лучше? Зови их сюда! Карты! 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 Какие глупые подданные! Совершенно не развлекают! Может, они думают, что я должна это делать сама? Может, мне еще и мамку за собой носить? Наглецы! Совершенно ни во что не ставят! Казнить! Всех казнить! Рубить их ничтожные головы! Ну, что стоишь? Вставай! Нет ничего скучнее игры в дурака! С дураком! Мне! Да что на вас? Все, я победила! В колоде проиграл что дурака? Голову с плеч! Виват королеве! Виват королю! Что? Виват королеве! Постой, дорогая, так ведь игра еще не закончилась. Да игра даже не началась! Королева сказала, что она победила! Значит, она победила! Или кто-то возражает? Нет, я так, точно. Все, исчезните! У меня государственные дела! Сам ты дочь! Королевские драгоценности мне! Полчаса в одной короне сижу! Обо всем напоминать? Дерзновачи, но не ярцы! Засыпайтесь, негодницы, солнце встало. Девочки, настало время комплимент. Пришла пора, вы приплетали стиха. Комплименты ее величеству. Как же я все это устала. Высажу вас и помой. Вы прекрасны. Вам идут эти тона. Зеленый очень сочетается с тоской, которая на нас наводит. Ваш муж, королева. Ага. Девочки, смотрите, что это за Алиса плетется. Какие замечательные цветочки. По газону не ходить. Теперь не мешал бы 5 часов. Да, действительно, я так долго путешествовала по этому странному месту, я совсем забыла о своем внешнем виде. Причем в таком случае помощь. Забыла, а ты меня видишь. А ты вчера тебя вместе видела. Знаете, сначала я искала выход, а теперь я бы очень хотела попросить аудиенции. Вы не видите, пожалуйста, где смотреть. Сделала лучше мой, я выпишу заметнее этой тирады. Мой. Или мой, я такая милая, и взгляд мне какой я. Я подарю своему возрасту. Конечно, сначала я с королевой. И сфотографируйте.
толстый раз. Зато тебе не жалко будет расставаться с Валентином. Сейчас никуда не годится. Ага. Я не пугайся. Я уже столько всего пережила, что совершенно ничего не боюсь. И хоть и съест, что поговорить с ее величеством, тебе кажется, что ей понравится мне позировать. Если ты немедленно не найдешь средства, которое я сама должна дойти до ложку, которую ты носишь. Да? Что ж, прощай, тебе туда. Куда? С такой родительной прической она сами даже не поделится. Ага, мне кажется, что без прически я даже будет лучше. Ага. Кто такая? Шла бы ты по добру, здорову, девочку. Меня зовут Алиса, Паша. Голову с плеч, дерзкой девчонке. Да еще смеет со мной разговаривать. Голову с плеч. Ой, ну я же говорила. Алиса, Паша, это не новое. Прости меня за детство. Проявили. Она же совсем ребенок. Я сама решу, кого мне щадить, а кого не щадить. Последнее слово, Ваше Величество. Ты сказал. Я говорю, это последнее слово. Ах да, я все время забываю про эту формальность. Последнее слово, девочка. Только побыстрее и без себя тоскливо. Государственных дел полно. Видите ли, Ваше Величество, я приехала сюда специально для того, чтобы сделать ваш портрет. Уверяю, что вы будете неотразимы. Потом сможете повесить этот фотографию у себя в дворце. Все гости, приезжающие из разных стран, будут любоваться им. Портрет? Да-да, Ваше Величество, портрет. Дорогая, портрет Твоего Величества. Это будет причудесно. Мы развесим его по всему королевству. Там. Все будут в восхищении. Пощади несчастных. Я сама решу, кого мне щадить, а кого не щадить. Значит, портрет. Самый наилучший, который у вас уже есть. Да, хорошо, объявляется амнистия. Значит так, чтобы корона была выше шпиля моего дворца. Еще губы такие, глаза чтобы были вот такие. Тут немножечко уберешь, далее чтобы как у оси. Размером нет, страусиные. Подумайте о том, что вам особенно приятно. Срубленные головы, слава, богатство, бриллианты. Еще раз. Ищи все быстрее, а то отрублю голову. Где все это? Надо мной шутить вздумала? Что за уродство? Это то, какой я вас вижу. Приказывала меня видеть? Приказывала рубина со страусиные яйца. Заговор. Голову с плеч, немедленно. Проси пощады. И не подумал извиняться за то, что я вижу. В этом нет никакого смысла. Я передумал. Это слишком просто. Я хочу настоящей расправы. Голову уже надоели. Значит так, подданный. Хочет, чтобы вы сами придумали наказание. Кто не придумает, тому голову с плеч. Мгновенник ее и в компост, а скрипч наголо. Там живет за червяка. Надоело, идиоты! Я объявляю суд. Все на суд. Проходит. Да будет суд. Суд дел о преступлении против короны. Не против короны, тупица! Против меня! Значит так, подданный. Достал из своей коробки нарисованного уродца. Мое величество, я хочу наказание, которое достойно этого преступления против моего величества. Понятно? Девчонка, конечно, глуповата, но что поделать, на картинке правда вы. Ходит отсюда! Из-за нее весь чай кончился. Я их больше не сделала вашего чая. По добру, по здорову, пока не превратилась в корову. Искусство судить нельзя, королева. Я
Я с тобой еще разберусь. И с вами, поголовные. Граждане, государственный молодец, еще работы много. Да, зубы мяу и пять. Не позволю портфеле везу. Возьмут сюда чугунные котлы после пира. Ваше Величество, чему весь этот цирк? Никто же не будет отрицать, что на фотографии вы лицо не сделали. Внутри нет. Спасибо вам. Молчать! Мое Величество приказывает предлагать конкретные идеи, как казнить девчонку. Простите, мы знакомы? Да, Алиса, помню, что уродливая пусть-пусть я была. И избавилась от этого детского мозга. Теперь я могу летать. Если не рада сама, тоже в ваше время пришло. Нет, я сама. Алиса, лети. Засуши насекомое и в Королевский музей. Граждане, у меня рабочий день. Что делать будем? Ужас! Алиса, ты нездорова! Мне приснился странный сон. Спать нужно ночью. Сколько тебе повторять? Я хорошо помню этот день. А на следующий утро читала книжку. Без картинок. А из первого так чувствую, что что-то произойдет. Особенное, понимаете?